Всем добрый день, дорогие друзья! Это «Секреты голоса» с Ольгой Викентьевой. Сейчас сезон простуд, и я хочу поделиться с вами уникальным рецептом от кашля. Это любимый рецепт оперных певцов. Ему порядка 150-200 лет, и с помощью него лечился еще сам Федор Шаляпин. Итак, если вас замучил лающий влажный кашель, берете красное сухое вино Каберне, только Каберне, 250 мл, 1 стакан. Подогреваете на водяной бане до горячего состояния. Добавляете туда такую хорошую столовую ложку меда с горочкой, размешиваете и маленькими глотками выпиваете на ночь прямо перед сном. Поверьте, утром вы проснетесь абсолютно здоровыми. Попробуйте, это работает.